сидела у окна, ждала, чего сама не знала. Себя обманывать давно она умело продолжала. Я не люблю его, и что? Живут так многие, я знаю. Есть дом, семья, уют, тепло. Мне почему-то мало. Кого я жду? Да никого. Он есть всегда при деле. Возможно, что мы с ним уже друг другу надоели. Он мил, внимателен, силен, и нет к нему претензий. Но я не думаю о нем, хожу по краю лезвий. Она сидела у окна, ждала, и он явился. В мгновение ока одного весь мир переменился. И радость на лице ее сменяется печалью. Она вздремнула и во сне проснулась под вуалью, которую муж ее накрыл и произнес: «Родная, каким-то именем чужим меня ты называла. Ты влюблена? Скажи, в кого? И не лукавь, не надо. Мы столько лет с тобой живем, была верна ты, знаю. Не знаю, что тебе сказать. Увиделась с любовью, но кроме имени того я ничего не помню. Так как же имя, повтори, ты знаешь, я забыла. Бывают же такие сны, и рот рукой прикрыла. Так и живут он и она, как в облаках летают. Она мечтает у окна».